это Украина. Это однозначно уже в 2019 году Украина. Она, в принципе, была и в 2015 году Украина. Здесь проводились, ну, такие немножко, конечно, со стороны власти инициированные флешмобы. Там мы растягивали рушник 2 или 4 километра. Пришло очень много людей, которые не по приказу пришли. Ну, тут вы видите купы его в некоторых городах называют Ноги Ленина, но ну, у нас, правда, и с ногами его сняли, его э, разукрасили в вышиванку, очень оригинально смотрелось, потешно. В принципе, никто особо не протестовал, не старшее поколение. Вроде как и Ленин на месте есть, и вроде как и Украина тут присутствует. Здесь буквально в квартале отсюда есть улица Кузьмы Скряпина. Ну, скажем так, тогда ее поддержали все эту инициативу никто против не был. А вот улица, которая рядом с нами, была 1 мая, это улица героев 51 ряд. Вы же понимаете, что война это не черно-белая. И само название герои многим было не по душе. Ну, до драк не дошло дело было очень много криков, споров. Кто-то пропустил это через себя. Тяжело удалось. Потому что когда была документация, то ладно, там 39 улиц. 39 улиц переименовали, бог с ними. А когда мы инициативу свою выдвинули, все-таки, ребят, этих с Волыни увековечить, то мы встретили агрессивное сопротивление частично сбоку бывшей власти, частично со стороны местных жителей, они не понимают. Они не понимают, что если бы и не те ребята, тут бы фестиваля не было. Мы бы слушали Россия-24, меняли бы рубли и думали, где ближайший банкомат на территории Украины. Все, дальше разговоров бы не было. Они такие, какие есть, других нет. Когда кто-то жалуется о том, что здесь какие-то не украинцы живут, неправильно украинцы. Но найдите других, поселите других. Где вы их возьмете? Вот какие есть. Они и в Киеве такие есть, и в Харькове такие есть, и в Одессе такие есть, и в Измаиле есть. И даже если ему будет все хорошо, мы были вот, э, обменивались командами, фестивали, ездили в Измаил. Там все в цвету, там все блестит. И там очень много бытового сепаратизма. Там сувору возлагают цветы. Ну, знаете, опять же, люди, люди, что им главное, чтобы был личный комфорт. Все.